Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Речь в нашей программе пойдет о самом ценном, что есть в этой жизни — о наших детях. Вряд ли найдется такой человек в мире, кто не согласится в том, что дети не только занимают самое важное место в жизни родителей, но существенно меняют нашу жизнь. И вопрос не в том, что с появлением детей у нас появляются новые заботы и хлопоты, мы задумываемся о том, как прокормить, воспитать и дать образование. Все эти вопросы возникают в жизни как бы сами собой, в зависимости от периода времени. Но дети играют и более глубокую роль в нашей жизни. Как правильно подметил наш современник, известный писатель Сергей Довлатов, что дети — это барометр нашей жизни. Они даны нам не для того, чтобы мы научили их жить, но напротив, через них мы учимся жизни. Наши дети — это отражение, это зеркало, в котором мы видим себя. И если порой нам не нравится это отражение, то и винить и искать причины нужно в первую очередь в себе, а не в наших детях. Мы можем привить им поведенческие принципы, вставать, когда уходит старший, уступать место пожилым людям, помогать тем, кто в этом нуждается, но быть добрыми, милосердными, храбрыми, сильными духом, отзывчивыми мы научить словами не можем. Все, что мы можем, это показать на примере своей, собственной жизни. Поэтому, если мы хотим видеть детей совершенными, путь только один — нам самим стремиться быть образцом для подражания. Над этим нужно размышлять, анализировать свои собственные поступки, читать литературу и учиться на примере других успешных в этом людей. В качестве одного из примеров я хотела бы привести строки из знаменитого письма Авраама Линкольна. Самый любимый президент американского народа Авраам Линкольн был отцом 4 сыновей. В 1855 году он написал известное письмо учителю своего сына. В этом письме отображены по-настоящему важные вещи, о которых мы часто забываем. Линкольн писал: «На это потребуется время, я знаю, но если можете, научите его тому, что если есть враг, то найдется и друг. Научите его тому, что один заработанный $1 намного ценнее, чем 5 найденных. Обучите его уметь проигрывать, а также наслаждаться победами. Если сможете, уведите его от зависти. Если можете, научите его интересоваться книгами. Когда он будет в школе, научите его тому, что намного почетнее потерпеть неудачу, чем смошенничать. Обучите его доверять своим собственным идеям, даже если кто-либо говорит ему, что он заблуждается. Обучите его быть мягким с мягкими людьми и жестоким с жестокими. Постарайтесь дать моему сыну силу не следовать за толпой, когда все примыкают к победившей стороне. Если можете, то научите его смеяться в печали. Научите его, что нет стыда в слезах. Научите его продавать свои мозги и силу мускула по наивысшей цене, но никогда не торговать ни сердцем, ни душой. Обращайтесь с ним мягко, но без лишней нежности, потому что только испытание огнем дает стали высокое качество. Научите его всегда иметь высокую веру в себя, потому что тогда он всегда будет иметь высокую веру в человечество. Это нелегкое дело, но посмотрите, что вы сможете сделать. Он такой хороший, мой сын. Это письмо уникально тем, что помимо мудрых советов оно пронизано огромной заботой и любовью к своему ребенку. А любовь, как известно, творит чудеса. В завершении программы я хочу пожелать нам всем помнить, что дети не бывают разными по шкале тяжести воспитания. Бывают разные родители и их отношение к своим детям. Давайте любить детей такими, какие они есть, даже если они не во всем оправдывают наши надежды. Мы уже дали детям жизнь, их собственную, не нашу. Все, что им нужно от нас, это только любовь. Удачи вам на этом пути!